Змейка поплыла. Это такая прям приличная. Смотри, что делает. Да не бойся, да нитка больше на тебе не клюет. Я не буду к тебе клюить. Она тебя сама боится. Нет. Денис, только ты смотри, видишь, где у меня стоит? Кидай чуть правее. Прямо кидай. Сегодня другой контент. Сегодня видишь, какие зверюшечки. Ну, такой, глянь, не боится. Близко так. Смотри, упадет. Это. Пришел искать добычу. Алексей. Что сказали, рыбаки тут семечки жрут. Ах, скажи, испугала. Давай я отсюда кину. Денис, ты подам. Давай. День. А то сейчас ты ко мне подсядь. Давай. Видишь? Я там одна. Вон, видишь? А вы ждали поклевок. Он правильно совершил. Чаще кидать. Прямо. Тебе червяк слишком доступный. Висит. И она его схватила и ведет. Денис, стоп, угол. Все, вот так. Вот елки, как ты теперь? Мы сейчас ничего не сделаем. Вот что, звенит? Ну, конечно. Ой, ну а ты куда кидал? Да, уже это, ничего не делай, а что сейчас будет? Ну, еще есть червяк. У тебя длинная сошка. Сорвалась, да? Ну как не сорвался. Да. Сибирей, гоняет. Нет, пока. Сейчас батя придет. Поймали чуть-чуть. Коту. Теперь на зуб хватит. Даже поймать не могу. Вот. И таких штучек 5.
Да видно, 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 вот оно, что она под водой плывет. Да быстрее, день рождения, что за глаза? Давай поминай. Как думаешь? Я посмотрю, что за града? А туда на конец леса поехать. Я хочу на речку. Слышь, я туда работал. До 15 я работал. Подойди. Семен, вот так висеть у меня не должен. Они за это хватают. Давай. Только умный. Туда нельзя. Бух. О, видишь? Мам, пока ты уберешь. Ну, конечно, не такая большая, но все-таки идет. Он на меня называет. А зачем же ты ее давишь? Давить ее не надо было. Она реально насрала. Тихо, Арсений. Подай я кину. Угу. Наш сегодняшний улов всего 18 штучек. Маленьких. Одна только такая, чуть побольше ладошки попалась. Остальная вся маленькая. Ну ничего, нашему коту теперь на 2 зуба хватит. И вот такая вот красотень вечером. Обалденная. Такое закатище.